Я продолжаю серию видеороликов про то, как повысить внутренние ресурсы. В недавнем видео мы разобрали, почему из зоны комфорта не нужно выходить, а в этом видео предлагаю окунуться в уборку. Если вы только закончили заправлять кровать, хорошо, беремся за шкаф. Может показаться забавным, но для кого-то уборка своего рода медитация, которая помогает разгрузиться благодаря раскладыванию по полочкам не только книг и одежды, но и собственных мыслей. А вот для кого-то это с детства сущее наказание, которое тот или иной человек старается всячески избегать. Понять таких людей можно. Процесс уборки предполагает трату времени и энергии, а также ассоциируется с моментами из детства, когда родители заставляли нас убираться, в то время, когда мы хотели заняться чем-то более интересным. Тем более, что согласно подсчетам, среднестатистический человек тратит на уборку около 1,5 лет своей жизни. И правда, кажется, что было бы лучше потратить это время на что-то более приятное. Давайте копнем глубже. Убираться тоже надо уметь. И если это делать правильно, то уборку можно даже полюбить. Убираться необходимо не только ради чистоты в квартире, но и для того, чтобы голова тоже всегда была свежей. Если у вас хаос на письменном столе, на котором вы с трудом найдете нужную вам вещь, что тогда происходит у вас в голове? Итак, вот несколько рекомендаций, которые помогут вам относиться к уборке иначе. Расхламляйтесь. Замечали ли вы, что после того, как вы убрались, проходит буквально несколько дней и все снова захламляется? Проблема может быть в том, что вы храните слишком много ненужных вещей. Японская писательница и специалист по наведению порядка в доме Мари Кондо в своей книге «Магия уборки» говорит о том, что лишнее всегда нужно выбрасывать. Как понять, что это лишнее? Есть вещи, которыми мы не пользуемся. Одежда, книги, аксессуары, косметика и так далее. Если, взяв ту или иную вещь в руки, вы не испытываете трепета и не думаете, что воспользуетесь ею в ближайшее время, с вещью можно смело попрощаться. Особенно это касается старой рваной одежды, которую вы хотели зашить и так и не зашили. Или обуви, которую хотели отдать на благотворительность или подклеить. Если вы и правда хотите помочь нуждающимся, то отнесите свои вещи в специальный пункт сбора вещей прямо сейчас. Если вы не одеваете вещь сейчас, значит и не будете одевать потом, поэтому ее смело можно выбросить. Запомните главное правило расхламления. Когда-нибудь равно никогда. Проводите уборку в тишине и одиночестве. На самом деле уборка — это некий диалог с самим собой. Наедине тяжело беседовать, если кто-то подслушивает. Так и с вещами. Может быть, вы и сами замечали, что когда на вас никто не смотрит и никто не контролирует, вы убираетесь куда охотнее и эффективнее, потому что руководствуетесь своими ощущениями и являетесь хозяином своих действий. Тем более, стоит проводить ревизию в шкафу тогда, когда вам никто не бурчит под нос о том, что нормальная же кофта можно и оставить. Дополнительный ритуал к уборке. Чем еще хороша уборка, когда дома никого нет? Так это возможностью слушать музыку или подкасты на всю громкость. Вы можете создать свой плейлист или слушать какие-то образовательные программы, учить языки и так далее. Вы и так знаете, что уборка сжигает калории, но если добавить к ней еще какие-то упражнения, то ее можно будет считать полноценным спортом. Американка Кэролайн Барнс, тренер по пилатесу и по совместительству домохозяйка, изобрела свою программу тренировок Clean Mama. Суть ее заключается в том, чтобы убираться в квартире по определенной схеме, задействуя при этом все необходимые мышцы, которые позволяют похудеть или держать себя в тонусе. Кто-то выбирает какой-то конкретный день для уборки, а так как не хочется посвящать день только лишь ей, имеет смысл добавить в качестве вознаграждения еще какой-то ритуал после. Принять ванну с пеной или заказать вкусную еду на дом. Разбирайте вещи по категориям. Кому-то тяжело приступить к уборке, потому что при взгляде на груду вещей кажется, что процесс клининга не кончится никогда, и к чему приступить сначала непонятно. Начните с чего-то одного, только с предметов гардероба, только с канцелярии или книг, только с кухонной утвари и так далее. Начинайте с крупного. Если это одежда, то начинайте с курток и пальто, а завершайте носками. Важно и то, как вы размещаете одежду в гардеробе и на полках. Вешайте только то, что нежелательно складывать. Располагайте одежду так, чтобы она поднималась вправо. Более тяжелые вещи должны быть справа, а те, что полегче, слева. Можно обратиться к искусству фэн-шуй. Расположение вещей, согласно данной философии, способно изменить жизнь к лучшему. Даже если это не больше, чем просто предположение. Сила убеждения тоже отлично работает, и ваша жизнь будет быстрее процветать, если вы сами в это верите. Фэн-шуй — это даосская практика, символическая организация пространства, с помощью которой можно выбрать даже наилучшее место для постройки дома, где будет скапливаться только положительная энергия. Для фэн-шуй имеет значение
и то, какую одежду вы выбираете. Считается, что состояние вашей рабочей одежды будет символизировать процветание, домашние отношения с близкими, официальный успех. Так, например, создатель Apple Стив Джобс, чем старше становился, тем делал меньше покупок. В плане одежды он считал, что большое количество вещей делают его нелепым. Он даже проводил исследования на то, как единый стиль в одежде влияет на эффективность в работе. Так и для себя он выбрал единый стиль: знаменитую черную водолазку, синие джинсы и серые кроссовки. Правильно храните вещи. Выбросить ненужное и помыть полы – это только полдела. Чтобы ваши рабочие и другие места не захламлялись снова, для каждой вещи, которую вы оставили, должно быть отведено свое место, куда вы ее вернете после пользования. Хранить предметы одного типа рекомендуется в одном месте, чтобы не приходилось в панике по утрам перед работой искать их по всей квартире. Должна быть и простота. Если вы стараетесь выработать новую привычку, например, заниматься йогой по утрам в качестве зарядки, то необходимо для нее вещи складывать в поле досягаемости. Коврик для йоги должен лежать в специально отведенном для спортинвентаря углу. Каждый может сделать процесс уборки максимально удобным и комфортным для себя. Если уж вам совсем жаль расставаться с некоторыми вещами и вы бы хотели, чтобы они попали в добрые руки, поступите как Петр III. После того, как была закончена стройка последней версии Зимнего дворца, скопилось немало мусора, утилизация которого представляла серьезную проблему для властей Петербурга. Тогда Петр III принял необычное решение. Он просто позволил жителям города забрать любые остатки строительного мусора для своих нужд. Можно тоже устроить некую вечеринку, на которой любой из ваших друзей сможет забрать что-то, что необходимо именно ему. Если вы вспомните некоторые американские фильмы, то иногда главные герои устраивают такие вечеринки перед переездом. А у меня по уборке пока все. Надеюсь, это видео было вам полезным и вы поставите ему лайк. Пишите в комментариях, о каких фактах и событиях вам интересно узнать. Это помогает мне планировать контент и снимать ролики на самые интересные темы. У меня также есть второй канал про путешествия, где я рассказываю о самых невероятных местах нашей планеты. Ссылка будет в описании.